или в Албанию, да, где есть вот такие люди, которые могут противостоять правительству, если поставить на чашу весов и их преступные элементы и какие-то правительственные элементы на другие чашу весов, так выяснится, что правительственные элементы несут вреда в сотни раз больше, хуже. Но именно на таких уровнях, ну вы посмотрите, всплывает. То они нам тряпки заставляли под нос, то еду, то какие-то всплывают, там шампуни какие-то там вызывают рак кожи, какие-то то-то, ну вы понимаете? А это та страна, где пару их бородатых ребят на джипах приехали к аэропорту, дернули нахрен сотрудника и директора и сказали, слышишь ты, это наша страна, тут растятся наши дети, и не надо с топлива самолета добавлять вот то, что там добавляют везде. Нам не надо, чтобы тут все ходили сонные, вялые кашляли. Ты понял? Понял, понял. Вот так тут дела делаются. Когда тряпку под носом три года носили, поверьте, тут тоже было намного, намного проще. Потому что все свои, да вы не понимаете, тут полиции помимо того, что нету добрые лица у полицейских. И всегда, всегда, если ты что-то нарушил, друзья мои, в половине случаев он тебя отпустит, а в половине он возьмет, можно дать 20 евро.